2. 5-литровый двигатель Ford JZDA или 2. 5 Duratec RS и RS 500 выпускался с 2009 по 2010 год. По неисправностям этих редких моторов в интернете не так уж много информации. Чаще всего двигатели данной серии страдают загрязнением вентиляции картера. Если вовремя не заменить мембрану клапана PCV, масло будет литься на ремень. Не любят эти агрегаты и плохого топлива, быстро изнашиваются свечи и катушки. Ряд владельцев жалуются, что за 100 тысяч километров пробега турбину они меняли дважды.